Газ на 50. Взлетаем. Полностью ручное управление. Сделай посадим площадку, да? Я сделаю и все будешь вот так. Вот площадка сделана. Так, все, уходи теперь. Площадку я сделал. Уходи, уходи, уходи дальше. Площадка здесь круглая. Здесь. Подожди, ветер, видишь, какой сильный. Уйди подальше. Все? Ветер сильный. Да. Сильный, надо очень далеко. А солнце помогает. А я тоже. Ты не видишь площадку? Где она? Вижу, вижу, все, сажусь. Давай. Это на месте. Вот так на месте. Вертолет адекватный, очень хорошо управляется. Да. Даже как новичку мне было можно попытать себя в 3D. Научился делать петли. А я умею летать. Молодец. Я научился на самолете играть. Даже в сильный ветер Да. можно летать. Да. Мощи без коллектора мотора достаточно. Тогда мне мотор один. И все. Пошли. Пошли. Так, нет. Стоп. Вот здесь. Так, все, батарея села, звук сильно поменялся. Идем на посадку. Вот здесь. Поставь. Уходи, уходи!